никто не может влиять на власть, только власть может влиять на всех. Вот это вот парадигма вот в Китае, вообще в восточных обществах. Можно ли сказать, получается, что в Китае сейчас олигархат? Микрочип — это везде, это и ракета, это и кофеварка, это все, это везде. Капитал обеспечивает власть, и власть гарантирует капитал, или как это работает? Он повел себя как Чичваркин, Ходорковский в одном лице. Какой вообще может быть инвестиционный климат в стране, когда вот так по щелчку? Война не исключена, крупная, к этому все идет. Ценообразование биткоина... Неизвестно никому. Ну, формально оно известно, как механика работает. Как только кризис какой-то намечается, острая политическая борьба, биткоин идет вверх. Вот просто вот это однозначно. Они же как раз через Турцию проходят один из коридоров пути. Китайцы все понимают, что их могут просто везде блокировать, и они эти пути через все проводят, через все, что можно. Везде договариваются со всеми. И Турция, и Африка, и Россия, и Пакистан, и Северный морской путь. Все, у них все. Они понимают, что ситуация глобальная и критическая. Один наш журналист как-то говорил, что у всех русских у них есть фантомные боли, у них болит империя. Вот, у Китая такое есть, то есть претензии на зарождение империи, на экспансию. США очень ревностно относится к своим колониям в Европе, фактически финансовым, да. Она мешает евро стать таким элементом, поэтому в реальности, что я вижу, Китай сам не сможет стать единственным эмитентом, да. То есть если будет проводниковый эмбарго условно, то... Дэн провел много реформ, включая земельную реформу, практически частное предпринимательство, сельские предприятия. И многие, наверное, справедливо замечают, что он занимался капитализмом, просто это так не называл. Проблема в том, что в Компартии Китая есть такая вот хитрая схема, которая не позволяет ей разрушиться. То есть как только ты называешь вещи своими именами, например, что нам нужна частная собственность, автоматически 2/3 коммунистической партии ее членов тебя называют ревизионистом и исключают из этой партии. То есть постоянно идет какая-то определенная лицемерная игра, что никто из нас не капиталист. Все понимают. Все все понимают, к чему это идет. Поэтому так сложно разобраться в китайской политике, потому что нельзя ничего называть своими именами. Как только ты это назвал, все. Вот, например, в Конституции все понимают, что в Китае частная собственность. Частный сектор — это 60% минимум экономики, да? Но при этом в Конституцию открываешь, мы находимся на первичной стадии создания социализма. Это в Конституции написано, 5-6 статья. Значит, дальше пишется, что у нас в основном двигатель — это государственная собственность, да? Но при этом там написано, что государство также должно способствовать развитию другим форм собственности. Какие другие формы, да? Значит, или по факту так и есть, как бы вся собственность государственная. Собственность на землю, но не на результаты труда. Собственность на средства производства, станки, они частные, в частной собственности, предприятия в частной собственности находятся. То есть это частная собственность, и ей 60% минимум, да, то есть есть оценки, что там 85 до 80%, да. Соответственно, даже Конституция боится это называть. Сейчас в 2018 году была новая Конституция, и там тоже не поменяли, там тоже оставили это все. То есть здесь боязнь, как только ты скажешь, ребят, нам нужен капитализм, сразу же тебя повяжут, и ты стал сделать ренегатом и врагом партии, и врагом народа. И вот эта вот система, они никак не могут преодолеть. Как ее можно преодолеть? Это хочет сделать комсомол, выходцами из которого является сейчас большинство руководителей правительства Китая. То есть они хотят официально как бы объявить, что мы теперь... Они таких заявлений не делают, они опасны для жизни. Но как хотел Мао Цзэдун и как хочет комсомол? Потому что Мао Цзэдун, это, кстати говоря, до вступления в коммунистическую партию, до ее создания, он был один из создателей, возглавлял региональную комсомольскую хунаньскую организацию. Еще до того, как Компартия Китая в 1921 году была создана. Что хочет сейчас комсомол, руководителями которого является Госсовет КНР, правительство. Это Ли Кэтиан, премьер, это вице-премьер Хань Джен, это Сун Чуньлай, это все выходцы, все члены правительства, за исключением министра иностранных дел и министра без портфеля Ван Юна, это все выходцы из руководящих структур комсомола. Раньше при Хуяобане он назывался Новодемократическим союзом. Что такое идея новой демократии? Идея новой демократии — это такой альтернативный марксизм, который на самом деле можно назвать в кавычках, да? Это когда национальная буржуазия не является врагом рабочего класса. Только глобальная буржуазия является врагом рабочего класса, а национальная буржуазия, мелкие предприятия, табачные фабрики, ликероводочные заводы, ткацкие, условно, они все являются союзниками рабочего класса. И революция происходит в интересах.
Эту идею новодемократической революции, новодемократического движения в своей статье изложил Мао Цзэдун. И эту подхватил идею Лю Шаоти, его земляк из провинции Хунань. По сути же они всю историю как-то пытаются подстроить идеологию под то, чтобы она соответствовала капитализму, но вроде как бы... Подстроить идеологию под своих хозяев, мелких собственников, фабрик и предприятий провинции Хунань. Это лоббисты этих мелких собственников, помещиков, у которых есть производство. Кто такой Мао Цзэдун? Это сын крупного помещика. Кто такой Лю Шаоти? Это сын крупного фабриканта, как Троцкий. Да? То есть они свои лоббистские интересы в экономике пытаются под нее подогнать идеологию. Вот вы все правильно сказали. Да? И что сейчас хочет сделать комсомол? Как можно отменить коммунистическую партию? То есть как можно и вообще изъять идею коммунизма и привести реально, вот открыто вести частную собственность? Отменить коммунистическую партию. Отменить Си Цзиньпина. И чтобы коммунистическая партия была как у нас КПРФ, да, то есть такая влиятельная, громоотводная структура, да, значит, и это можно сделать, И Мао Цзэдун так и планировал, он планировал из без периода хаоса и... Нет, хаос-то будет, главное политически, чтобы эта была структура, осталась комсомольская организация, Коммунистический союз молодежи, его переименовывают в Новодемократический союз молодежи, а потом из него формируется фактически партия легальная. Вот к чему хотят прийти комсомольская группа, отменить именно саму коммунистическую партию, как идеолога социалистического движения. Да? Потому что социализм все верят в Китай. Вообще Китай — это пролетарское государство, там 300 миллионов рабочих. Нигде в мире нет такого количества рабочих, там реально на повестке дня права трудящихся. Никак у нас здесь столько нету, да, со всеми дальнобойщиками, со всеми, если даже креативный класс собрать, у нас столько не будет, а там огромная масса пролетариата. Поэтому социалистическая идеология, она все равно останется, даже если будет частная собственность. Но задача в том, чтобы отодвинуть коммунистическую партию, да, и ввести как бы некую от власти, а тогда комсомол будет номер один. Поэтому в 2018 году, когда меняли Конституцию, в первой статье Конституции появилась такая строчка, что Коммунистическая партия Китая является единственным выразителем, символом социализма с китайской спецификой, чтобы никакой комсомол не мог появиться вместо нее. А эта идея на повестке дня. Ху Цзиньтао — это комсомольский руководитель, который в США, соответственно, установил тесные отношения, Ли Кэтян и так далее. Вот они хотят этого. И это негласная борьба, это основной двигатель внутренней политики в Китае. Вот это очень подробно написано, она происходит 100 лет она происходит. Где описано? В новой книге. Да. Как вы считаете, возможно этот переход к развитой демократии? Или Китай просто отсрочил развал Союза, да, на 30 лет? Да, вот смотрите, правильно у вас вопрос. Вот сам вопрос интересный. Значит, почему? Потому что действительно развал Советского Союза, вот он стал пилюлей, после которого китай начали активно думать, что это все может в одночасье развалиться. Будет так же, да? Да, и поэтому это очень сильно повлияло на вот, договороспособность различных политических сил, потому что видно, что развал он вместе с собой понес и очень сильное понижение вообще как бы и стоимости активов, и вообще что-то произошло в самом Советском Союзе, да, то есть они это понимают. Но вопрос о том, что прямой демократии, вы же говорите о прямой демократии, то есть о всеобщем избирательном праве, да, чтобы вот каждый мог проголосовать. В первую очередь гарантия прав собственности. Да, вопрос о собственности и о гарантии их прав, это отдельный вопрос по поводу стран Востока. Например, да, вот, есть у людей квартиры в Китае, есть земельные участки, но они не в собственности, они находятся в аренде, да, на 49 лет. Но соседний Гонконг мы посмотрим, как будто бы там иная политико-экономическая система. До 2020 года это было. Так же есть? Там также, то есть там нету собственности на землю, а ведь это коренной вопрос о том вообще о собственности. То есть в странах Востока имеется под собственностью, есть понимание немножко другое, чем на странах Запада. То есть собственность очень тесно переплетена с государством. Россия — это один из примеров, кстати, таких стран Востока. Собственность переплетена с властью. Если вы не имеете отношения к власти, то вы не сможете распоряжаться и передавать по наследству и продавать эту собственность. То есть здесь есть переплетение, это фундаментальная проблема. Можно ли сказать, получается, что в Китае сейчас олигархат? И какие вообще отношения клановый олигархат капитала и власти? То есть капитал обеспечивает власть и власть гарантирует капитал, или как это работает? Власть создает себе активы через, скажем так, перераспределение их от прежних хозяев. Да? Влияние капиталисты, которые чисто денежные, которые не имеют отношения к общественным функциям государства, на власть оказывают минимальное. У них было максимальное влияние. Характерный пример — корпорация Alibaba. Вопрос, который мне хотели задать по поводу Ant Group. Это крупнейший финансовый инструмент для Alibaba. Небывалая ситуация в истории Китая, что
гарантирую. Это же было решение вот, Си Цзиньпина личное. Это так распространяет Нью-Йорк Таймс. Мы не знаем, что это было личное решение. То есть мы не знаем вообще, что это произошло такое? Мы не знаем, что произошло. Реально произошло. Хронология такая, что, во-первых, для Китая это в России свойственно что-то не поделить и в последний день отказаться. Для китайских крупных регуляторов, вообще все поведение китайцев, если соглашение достигнуто, если это люди с лицом, с репутацией, это крупная организация, никогда ничего не отменяется. То есть это беспрецедентно, что отмена там в последний день. За 2 дня, по-моему. Да, в последний день такое. отмена, что вы не получите ничего. И это привело к обвалу. Я сейчас не могу точные цифры не назвать, но там 14% точно 38 миллиардов долларов были заявки на IPO. Да, то есть потери 14% в первый день акции упали, еще на 8, по-моему, еще до второй. То есть это был какой-то трэш, в общем, происходил. И все ужаснулись. То есть, а что теперь? Теперь каждый под угрозой. Никто не может влиять на власть, только власть может влиять на всех. Вот это вот парадигма вот в Китае, вообще в восточных обществах. Да? То есть Си Цзиньпин показал, что, не только Си Цзиньпин, а та группа, которая пришла к власти в 2012 году, во главе ее стоит фронтмен Си Цзиньпин, они показали, что мы здесь как бы власть, и мы здесь определяем правила игры. Что было до этого, до решения по Ant Group? Джек Ма, Маюнь, значит, он выступил на форуме, таком интересном форуме, Бунт, что-то Financial Summit, мне кажется, это было в Шанхае, уже Бунт это набережная, то есть шанхайская, соответственно, вот, Бан, да, то есть, соответственно, вот, выступил и очень резко, в стиле, знаете, вот наших предпринимателей крупных, так вот, вроде как будто бы он там Билл Гейтс какой-то, так вот очень фривольно начал отзываться, что нам нужно реальное регулирование, а не вот это крючкотворство там, да. Мы должны решать вопросы финансового регулирования не в кабинетах ваших, да, то есть что вы там, чиновники, штаны протираете. То есть это вообще рамками китайской политической традиции, так нельзя говорить. Тем более, когда ты представляешь такое крупное лицо. Он себя повел как оппозиционер. То есть ему указали место вообще. Он повел себя как Чичваркин, Ходорковский в одном лице. Вот одновременно. Ему показали место, реально, он потерял очень много денег. Какие-то деньги он восстановил потом на дне холостяка, массовой распродажи, которые длились неделю, но все равно удар был достаточно сильный по нему, и всем дали показать. Версия о том, что принял решение после прочтения доклада Джека Ма на этом форуме Си Цзиньпина, это версия, которая распространяет Нью-Йорк Таймс. У них свои высокие, высокопоставленные источники в Китае есть, как и у Блумберга, Нью-Йорк Таймс, они с очень высокопоставленными людьми общаются. Но, конечно, это не только один Си Цзиньпин, это были целый ряд регуляторов и глава, соответственно, регулятор по комиссии по ценным бумагам и так далее. То есть это недопустимое поведение игрока. Они дали показать, что мы здесь устанавливаем порядок. Это ведь видно не только по Ant Group, это видно и по Гонконгу, что Гонконг ввели гвардию китайскую, они просто дисквалифицируют гонконгских депутатов. Это было невозможно. Там же постоянно какие-то репрессии проходят или раньше это были не репрессии, раньше это было просто как грозили пальцем. Тут реально ввели войска, несколько десятков тысяч человек. Значит, орган власти Гонконга, парламент, это неприкосновенные лица. То есть материк не имеет права, нет законных оснований, а просто убирать оттуда депутатов. Здесь квалификационная комиссия китайского парламента их стала просто лишать званий. То есть звание депутата. Это как бы немыслимо, это нарушение всех договоренностей с западной британской системой, капиталистической системой в крупном смысле. И когда Си Цзиньпин закрывал не допустил Ant Group к листингу, что одновременно упали доверие к Алибабе на Нью-Йоркской фондовой бирже. Логично. Автоматически, да, то есть он показал, что я и там вас как бы буду доставать. То есть вот это новая власть при Си Цзиньпине, да. Что у него реально в голове, не до конца понятно. Но... Какой вообще может быть инвестиционный климат в стране, когда вот так по щелчку? Никакого. То есть к чему идет Китай, абсолютно правильно. В вашем вопросе есть ответ. Не будет никаких инвестиций. К этому идет Китай. А он же на них живет. Вот. А он живет не только на это. Это Китай превращается в первую очередь на долговых инвестиций. Из частно-государственного государства, частное и государственное партнерство мыслится Си Цзиньпином к концу своих 15 лет дополнительного правления, мыслится как чисто государственный организм. То есть мое понимание таково, что Китай идет к процветанию государственных корпораций, которые живут только на внутреннюю эмиссию, в состоянии войны, бесконечно датируемый ВПК, война не исключена, крупная, к этому все идет,
датируем ВПК, то есть это такой военный лагерь, в котором действуют, значит, вот эти вот внутренние плановые распределения. Да? И все понимают, что сектор будет сдуваться частный. Он будет сдуваться, и в Си Цзиньпина и его команды есть такое понимание, что это будет так. Огромное сопротивление внутри, конечно. Они же понимают, что как бы весь экономический рост, он был на правых реформах. И если сейчас они идут в обратную сторону, то ну, как бы абсолютно ожидаемый результат. Абсолютно понимают. Но здесь как бы вы задаете вопрос, как будто бы Си Цзиньпин играет за весь Китай. А Си Цзиньпин играет только за ту часть Китая, которая представлена армейской группировкой, ну, в России бы называли это силовиками, да, то есть как бы здесь... чекисты. Ну, у них армейцы, да, то есть это выходцы из армии, это там государство, которое была, по сути дела, создано армией, да, вот, по сути дела это так. Он за их играет, за определенный северо-западный Китай, то есть за перераспределение с приморских провинций географического центра и экономического центра внутрь Китая. И он понимает, почему эта логика срабатывает среди силовиков китайских, потому что не понимают, американцы против них. Они понимают, что все равно будет коллапс экономический. Так или иначе, как Путин говорил про Крым, что это все равно, как бы, если бы мы это не сделали, как бы, ну, то есть, санкции бы и без Крыма пришли. То есть сейчас Си Цзиньпин тоже перед своим Крымом стоит. Все думают, сможет или нет начать войну с Тайванем, да? То есть вот все это понимают, что международная ситуация, вот есть понимание в think-танках, связанных с армией и так далее, да, что международная ситуация накалена настолько, что в любом случае это просто превентивные действия перед обострением. То есть все равно будет обвал, да, глобальных рынков. И так или иначе, либо сейчас мы превентивно начнем выстраивать какую-то государственную экономику, чисто государственную экономику, либо это случится позже, но с большими последствиями. Еще же Дэн бодался с США насчет Тайваня и вот насчет поставок оружия туда. Сейчас то же самое это вечная проблема для всех есть, политических групп Китая, что Тайвань это просто, вот, как грубо говоря, это проблема в единстве китайской нации. То есть, по идее, как бы Китай хочет быть единственным государством, которое... Что гражданская война еще не закончена пока. Гражданская война не закончена, да, то есть Республика Китай, более того, Тайвань это же, есть там силы сепаратистские, которые называют, мы с вами понимаем, да, что это независимое государство, когда мы слышим, что китайцы борются с какими-то сепаратистскими силами, акт сепаратизма, у нас недоумение, какой там сепаратист, это независимое государство. Я не очень знаю, там до сих пор, по-моему, потомки Чан Кайши, да, на Тайване? Сейчас там оппозиция, там вообще две партии крупные на Тайване, это нацпартия, национальная партия Гоминьдан, то есть так и переводится, да, Гоминь это национальный национализм, и Демократическая прогрессивная партия Тайваня, которая поддерживается Демократической партией США в том числе. Сейчас у власти Демократическая прогрессивная партия, так вот она хочет объявить Тайвань независимым государством, переименовать его в Тайваньская республика. Вот так они хотят назвать, и для этого материк считает, что это акт сепаратизма, то есть уход от интеграции. После этого они готовы, как только это просто будет голосование назначено на эту тему в парламенте Тайваня, сразу же будет начата военная операция. Вот после этого автоматически уже много заявлений, генеральный штаб такие беспрецедентные, которые раньше не было. Если Цзиньпин предлагает к войне готовиться... Но война с Тайванем — это война с США. И как бы... При демократах, при Джозефе Байдене США не вступит, они сокращают военный бюджет, это будет война против Тайваня, будет война против Южной Кореи и Японии, Филиппин, которые гибридным образом будут поддерживать те силы, которые будут за тайваньскую независимость. Но сценарий будет, скорее всего, гибридный. То есть Цай Инвэнь, президент, объявляет о том, что мы называемся Тайваньская республика. Гоминьдан, национальная партия и сочувствующие китайцам силы на острове начинают выходить с флагами, значит, шахтеры начинают управлять танками, вывешиваются какие-то вот флаги, там, что Китайская Народная Республика над городскими администрациями, да, то есть это гибридный сценарий, и потом китайская армия говорит, мы не можем оставить наших соотечественников без поддержки, значит, вот пункты приема добровольцев Донбасса. Значит, вот здесь вот, значит, транспортные суда, новая транспортная авиация, очень сильно продвинулись именно транспортной авиации, военно-десантные вот эти вот техника. Китай сделал большой рывок. Они готовятся к этой десантной операции масштабно. И вот они говорят, что вот теперь добровольцы это не мы, как Корейская война, да? Китай же не воевал в Корее в 50-м году, там воевали добровольцы. Добровольцы в количестве 3 миллионов человек. На Карабахе тоже добровольцы. Да, Тайване тоже будут добровольцы. То есть это далеко не самый фантастический сценарий. И ядерное оружие никто не будет применять. Это будет вот чисто вот такая вот операция. Причем китайцы к ней готовы. Ну да, свой Крым. Да. Хотел в целом про китайскую экономическую модель, которая существует и которая сейчас себя, в принципе, уже исчерпывает, многие считают. В 2 словах это импорт высоких технологий из Японии, из США и
экспорт дешевой рабочей силы. В целом это так. Это как раз система Дэн Сяопина, это называется технологии в обмен на рынке. Да. То есть не то чтобы даже экспорт, сейчас уже к чему пришло, что уже даже не просто дешевую силу, они просто продают свой рынок, часть своего рынка. То есть Mitsubishi размещает свои высокотехнологичные автомобили в Китае, в провинции Хубэй. За это ты продаешь свои, как сказать, автомобили по этой провинции, но у тебя новые автомобили. И что-то там инженеры придумали, научились чему-то китайские, уже там через 5 лет, они когда в Японии уже придумают там 28-ю модель этих Mitsubishi, они вот первую освоят. Но это всегда догоняющее какое-то отставание какое-то. Ну да, и эта тема не работает, Китай душит. Ну, она работала как бы последние сейчас она перестает 30 лет работать очень хорошо, и как раз хотел сказать, что перестает работать. Вот. В связи с обострением геополитической ситуации, что, по сути дела, Китай вышел, мы что, должны называть вещи своими именами. При Си Цзиньпине Китай выходит из западного проекта. Он откалывается как остров, уходит в свое какое-то отдельное плавание. Вопрос гигантский, потому что научно-техническая школа не создана. На кого будет Китай опираться? Ну, только вот простаки думают, что Китай... То есть он еще не готов отказаться от импорта? Абсолютно не готов. То есть это будет, во-первых, контрабанда, то есть это будет серая схема через тот же Тайвань, через там это будут какие-то более сложные игры с доставкой этой продукции через третьи страны. Не исключу, чтобы это Россия вообще, да, то есть бенефициары, может быть, здесь могут находиться. И это будет поиск, судорожный поиск каких-то других государств, которые бы заменили научно-техническую школу. Что делал Си Цзиньпин? Он сейчас объявил опора в инновациях на собственные силы. Где он это произнес? Шаньтоу. Место расположения крупнейшего китайско-израильского университета. То есть, я не забыл название крупнейшего израильского университета, возможно, вы знаете. Нет, я не знаю. Ну, это один из, аналог МИТ, да, то есть вот в Израиле, да, из головы просто вылетело название. Вот они создали там Шаньтоу, это совместный университет, он в том числе занимается и естественными науками. Германия готова поддержать, если сейчас будет какая-то размолвка между Германией и США, научно-технический рывок, и Россия готова поддержать Китай в этом во всем. И вот сейчас Китаю очень важно с этими странами договориться, чтобы им поддержать вот это. Что сами китайские ученые по полупроводникам создан специальный институт в Нанкине, огромное количество людей. Но пока нет. Ну, это гора родила мышь. То есть китайцы нагнать людей могут создать эти структуры, могут давать денег. Скупить специалистов? Скупить специалистов, которые будут сидеть и просиживать просто время, потому что нет, грубо, литографических станков, которые бы эти чипы печатали, нету софта, ничего нету. То есть тут это не работает. Сами китайские специалисты, руководитель этой программы говорит, что нам нужно много лет. По-китайски это значит там 5-10 лет, чтобы эту проблему решить. И я понимаю сам, что китайцы, они, скорее всего, будут просто копировать немецкие уже образцы, израильские какие-то еще, но явно они сами что-то вот прорыва ожидать в ближайшие 5 лет, а у Китая нет времени, у них конфронтация сейчас. Микрочип это везде, это и ракета, это и кофеварка, это все, это везде. То есть как бы вот, ну, а как... То есть если будет проводниковая эмбарго условно, да, то... Китайцы через 5 лет просто не догонят ВПК Соединенных Штатов, и они не смогут просто, вот это будет удар по оборонке китайской. В контексте того, что текущая модель уже как бы несостоятельна и не может, вряд ли может даже 7% рост поддерживать, некоторые считают, что для того, чтобы обеспечивать долгосрочный экономический рост, необходимы там гарантии прав собственности, чтобы развивать частное предпринимательство и так далее. Ну, короче, переход к развитым демократиям, к тем моделям. Единственный ли это путь, я хочу спросить? Это путь, я его не отрицаю. Комсомола, о котором вы говорили. Да, путь комсомола, я его не отрицаю, но смысл в том, что этот путь работает в Западной Европе, где если ты в Западной Европе сам резидент, ты сам производишь, сам же на своем рынке Западной Европы продаешь. Почему? Потому что рынки Западной Европы, они очень прибыльные. Да? Кстати, ученые же, вот мы только что говорили, да. То есть они не будут производить какой-то инновационный продукт, если нет гарантии прав интеллектуальной собственности. Ну, гарантии интеллектуальной собственности, они, скорее всего, связаны, если это произвел какой-то университет, например, там, ученый из университета Сунь Яцена, то если кто-то там начнет копировать эту разработку, то там по внутренним каналам начнется борьба и клевание затылка, что вот вы не должны так делать. Так действует внутренняя конкурентная борьба. Она защищается государством, крупные игроки корпоративные, они за это борются. Даже внутри себя научные школы китайские, я уверен, они конкурируют между собой. Я к тому, что он не сможет, например, продать этот патент. Он не сможет, он государственный ученый. Вот, поэтому он не будет этого делать. Он не будет никогда это делать. Он никогда это не будет делать. Более того, что ему удобнее просто вообще это своровать откуда-то вместе, сотрудничая 20 лет там, с каким-нибудь западным профессором. Потом это так и создана вся экономика Китая. По сути дела, это бывшие сотрудники этих каких-то университетов западных, канадских там, и так далее. То есть это не работает. Но вторая тема по поводу частной собственности, ее защиты,
она работает, и поддержание инициативы только на самовоспроизводящихся рынках, это, например, Западная Европа. В Китае рынок насыщен, и что бы вы сейчас ни создавали, вы не будете конкурентными. Все, что производится сейчас в основном в Китае, это до 70%. Официальная цифра, что ВВП зависит только на 30% от рынков внешних. Но реально, если мы берем всю цепочку производства, это 70% получается. Да? То есть 2/3 китайской экономики от внешних рынков зависит де-факто. Формально 30%, но то есть все, что вы производите в самом Китае, это никому не нужно. Я с этим постоянно сталкивался, что даже высокотехнологичные образцы, они просто не нужны. То есть, например, это в экологии такая система действует. Например, одобрена программа строительства 50 мусоросжигательных заводов на весь Китай. Ну, то есть стоит вот эта вот мусорная печка, которая воняет, чадит, а мы предлагаем российские технологии, это чистая переработка всех органических отходов, причем получается электроэнергия, вода и удобрения. Никому не нужно. Аналоги, например, по гидроизоляции. Лучше, дешевле, еще и там есть ноу-хау. Никому не нужно. Все перераспределено. То есть инновации там не работают. Там работают семейные связи. Если в семье появился какой-то умный ученый, он эту инновацию введет. Но если ты извне придешь с этой инновацией в Шанхай, из Шаньдуна в Шанхай придешь, или из там, Гуандуна придешь там, условно в Сычуань, тебе скажут: нет, нам не нужно, у нас есть свой ученый, это вот мой племянник, он все хорошо изобретает. Пускай плохо, пускай это дороже, но мы распределяем собственность внутри кланового хозяйства, клановой корпорации, нам это не нужно. Эта тема не будет работать, и защита частной собственности тоже не будет работать. То есть сколько бы вы прав не давали, а куда они это будут экспортировать, если американский рынок будет закрываться, еще что-то. Сейчас мне вот прямо, кто будет сейчас смотреть это интервью, они возразят: ну как же, сальдо положительной торговли Китая 77 миллиардов. Вот несмотря на кризис, Китай всех обторговал. Не спешите радоваться, сейчас будет Европейский Союз, Соединенные Штаты, все другие рынки, они посмотрят на эту динамику, и никто не позволит китайским товарам так оголтело проникать на рынки и пользоваться пандемией. Что из-за того, что пандемия, нарушены производственные цепочки и так далее. Но на многом просто из-за того, что они держат валюту, поэтому они могут столько лет обеспечивать такой экспорт. Дешевая рабочая сила, как вы уже говорили, она уже, кстати, и не дешевая работает. валюта. Дешевая валюта, и более того, есть такая важная вещь технологическая. Многие не понимают, кто в торговле не работал. Если уже создана цепочка поставок, ну вот из какой-то китайской фабрики вы 30 лет закупаете обувь. Ну вам зачем, как говорится, шило на мыло менять? Все работает, зачем? Давайте дальше закупать. То есть вот эта вот схема, когда в цепочках поставок Китай интегрировался максимально во всем мире, ее практически невозможно заменить сейчас. Это очень болезненно для Запада отказываться от цепочек поставок из Китая, из каких-то компонентов или готовых товаров. В Италии нет итальянских брендов, это все создано на территории Китая, в том числе и с привлечением итальянских. Мне люди не верят, говорят: ну это же настоящий Луи Вуиттон. Я говорю, что настоящий, он за стеной делается от ненастоящего. То есть в Италии тоже нет собственного уже производства, оно вынесено все в Китай. Даже супер брендовые лакшери вещи, это все равно в Китае произведено. Но китайцы научились это делать. И это цепочки поставок, и это как гидра, или как некая новая альтернативная система, она впилась и в Европу, и в Соединенные Штаты, и это невозможно заменить в одночасье. Но над этим будут очень активно работать, особенно если Китай сам будет закрываться. Насколько вообще ему важно обеспечить этот экономический рост? То есть как бы вся Европа, она растет там, дай бог, 1% в год и нормально себя чувствует. Потому что у него столько долга, то есть 300% совокупный долг Китая к ВВП, что если экономический рост начнет замедляться, они уже будут не способны, в принципе, его обслуживать даже, не то что выплачивать. То есть ваш вопрос заключается в том, что сколько кризисное это явление, падение темпов роста. Он очень сильно зависит от темпов роста и насколько они могут их поддерживать при текущих экономических моделях. Отличный вопрос. Значит, с какой стороны надо смотреть? Значит, издалека начну. Во-первых, чтобы по долгам платить, чтобы банковская система не обрушилась, рост должен быть не ниже 3,5-4%. Если ежегодный рост ВВП ниже 4%, а в Китае по итогам года планируется максимум 2%, это самое оптимистичное, реально 1% будет рост. То есть это уже падение, то есть это уже волна дефолтов. И мы уже видим, что дефолты корпораций угольные, производство автомобилей уже пошло. И чтобы ее сдержать, вы, наверное, пропустили эту новость. В Китае 3 крупных дефолта. Дефолтнулись 3 корпорации. Одна производитель микрочипов, что характерно, Цинхуа, да, при университете Цинхуа. Значит, второй производитель автомобилей, кажется, это небольшие автомобили. Значит, и третий это производитель угля, то есть добыча угля. 3 корпорации.
Пошла волна паники, и чтобы ее погасить, Центральный банк потратил 180 миллиардов за несколько дней, долларов. За несколько дней 180 миллиардов, чтобы погасить волну паники, что сейчас будут дефолты по среднесрочным и краткосрочным облигациям вот этих компаний. В Китае уже это идет, то есть уже. И я вам самую важную вещь скажу. До пандемии уже начались дефолты банковской системы в Китае. И до пандемии сократился спрос на смартфоны и на первом месяце 2020 года на автомобили. Хотя странно, по идее в Китае вот Новый год 25 января 2020 года, он плавающий, в 2020 году 25 января. По идее должны быть себе подарок любимому, да, значит, там, другу, там, жене, любовнице по автомобилю. По идее должны были в последний месяц расти, да, количество продаж автомобилей. Они сократились в январе, еще до пандемии. Сократились именно в Китае. Сократились в Китае, и потому это что был... во многих странах такие большие покупки, они наоборот выросли, типа квартиры, что удивительно, на низких ставках. А в Китае это уже началось, смартфоны, автомобили. То есть кризис начался в Китае заранее, это периферия американского капитализма. В Америке, в общем-то, тоже он немного задол. Да, в периферии американского капитализма, и как в периферии же кризис первый начинается, да, то есть вот этот вот отток волны перед цунами, он там начался. Сейчас на ваш вопрос отвечаю, что 3,5% рост, который обеспечит выплаты по долгам. Что будет в Китае, насколько это кризисно? Это первый момент, что, во-первых, у них сейчас будет не выплаты по долгам, волна дефолтов, да. Второй момент, насколько им важно иметь 7% рост. Важно было до того момента, как большая часть людей не переехала в города. То есть важно было иметь 7% рост, чтобы устраивать аграрное население, постоянно растущее в городе. То есть развитие китайской экономики – это чисто социально-политическая цель. В нем нет прибыли, нет выгодополучателей. То есть для того, чтобы в Китае не была никогда аграрной революции, аграрного перенаселения, то есть все войны крестьянские, все революции в Китае начинались от того, что куча людей, выросло количество населения, оно нигде не занято, они бродяжничают, потом они объединяются в банды, и когда это становится миллионами, они свергают власть. Так вот, задача была так, чтобы после аграрный рост населения, всплеск роста населения, чтобы это население занимать, рост должен был 7%. Как будто бы сейчас такой проблемы нет. Но на самом деле есть 200 миллионов мигрантов, которые вот между деревней и городом подвисли, да, то есть у них нет социального обеспечения, то есть проблема не снята. Но она не настолько острая, как если бы этот кризис случился, например, там, в 2005 году. То есть Китай все-таки протянет, то есть не настолько сильное это давление, если не будет, как сказать, подпитки извне, если организационные силы какие-то извне не начнут формировать вот эти пролетарские профсоюзы, ведь работа в основном по новому марксизму, у нас есть новый социализм в России, а есть там новое движение за новый марксизм. Вот она шла как раз по студенческим вот этим вот ребятам, бригадам, которые разъехались и формировали альтернативное профсоюзное движение. Сейчас идет. Она была задушена в 2018-2020 год. Если сейчас это 1%, долго сохранится 2-3%, огромная масса недовольных людей. В первую очередь, самая чувствительная отрасль – это угольщики, да, которые вот угольная индустрия, да, и остальные другие, соответственно, сектора промышленности, они станут источником безработицы. Об этом говорит премьер, да, открыто, что… Если начнутся дефолты. Если начнутся дефолты, будут закрываться предприятия, источник безработицы, об этом говорит премьер. А, например, альтернативные издания, китайский такой, вот китайский коммерсант, Хайсин такая, шанхайская гуанчжоуская газета, она официально действует в Китае, они заявили, что на грани безработицы находится 600-700 миллионов человек. Но это на пике кризиса пандемии, когда вообще все не работало. То есть огромная масса людей. Это, больше, чем в 70-х. Да, то есть это огромное давление. И вопрос, как Китай будет из этого выходить, вообще ответа нет никакого. Никакого ответа нет. Подачки, пенсионная реформа, которая по всем размажет вот эти деньги. Система не работает. Ну, в общем, она сильно очень зависит на долг. Да, она бесконечно сильно зависит от долга. Долг давлеет. По расчетам, значит, Deutsche Bank пики проблемы с долгами должны были быть в 2024 году. Тогда еще это были расчеты, по-моему, 2017 года. А сейчас это все гораздо ближе стало, то есть приблизилось. Я думаю, что 2021 год, и, кстати говоря, вы знаете фондовый рынок США, лучше меня, что он огромно скажем так, перегрет. В Китае то же самое. Многие говорят, да. Рост на 1% всего, да, ВВП вырос на 1%, а капитализация бирж на 43%, вернувшись к пиковым показателям 2016 года. В общем, во всем мире, да, никто это особо не может объяснить. Как нормально. На это ответит Китай? Я думаю, что он ответит на это созданием, укреплением мер безопасности. Я так мягко выражусь. Если бы я был, например, оппозиционным деятелем, я бы сказал, чтобы там будет создан полицейский режим. К слову, про экономический рост. Некоторые считают, что
текущие огромные мега геополитические инфраструктурные проекты типа пояса пути, которые там на сотни миллиардов долларов, они смогут его продлить на какое-то время, смогут поддержать. Сейчас даже не про экономическую составляющую, потому что она, в принципе, там не столь интересна. Вот один наш журналист как-то говорил, что у всех русских у них есть фантомные боли, у них болит империя. Вот, у Китая такое есть, то есть претензии на возрождение империи, на экспансию. Еще эти боли более глубокие, более хронические. Почему? Потому что, по большому счету, Британская империя состоялась как мировая. После Индию они вначале проглотили, а окончательно, к середине 19 века, они состоялись как мировая, именно уничтожив финансовую систему Китая. И после этого начался просто распад Китая на отдельные территории, как период колониализма, в результате опиумной войны. По сути дела, был геноцид, да, то есть население, оно просто превратилось, это процветало работорговля. Англичанами китайцев. Англичане китайцев, да, уничтожили Цинскую империю по большому счету, и в состоянии гражданской войны Китай находился 100 лет, благодаря стараниям западных держав. То есть это такая фантомная боль, которая просто в крови каждого китайца находится, да, что хочется преодолеть это положение, когда Китай зависимая страна, просто в рабском положении, и выйти на первые роли. То есть это глобализм и гегемонизм китайский, он есть, он присутствует во всех речах. Но, конечно, не впрямую они говорят, что мы будем править миром, они это очень завуалировано, сообщество с единой судьбой, мы все в одной лодке, понятно, что, возможно, мы будем рулевыми. То есть об этом постоянно, как минимум, преодоление вот этого униженного состояния столетней гражданской войны, это есть. А теперь возвращаясь к шелковому пути. Это вопрос связан с вашим предыдущим вопросом. Теоретически, потеряв внешние рынки в США, китайцы могли бы раскрутить свою экспортную составляющую уже на своих условиях странами Евразии. То есть заполнить эти товары, перенаправить в Евразию, в Африку, Европу и так далее. Да? То есть, но у меня вызывает большие сомнения, что вот эта программа «Шелкового пути» сможет заместить Соединенные Штаты. Она может компенсировать, она может стать подушкой. Для этого нужно, чтобы там были развиты рынки в этих там, странах, чтобы была воспроизводящаяся экономика. Но в целом китайцы готовы вытеснить это все и посадить все эти страны на свою эмиссию. То есть стать таким юаневая зона, когда мы печатаем, вы получаете, и благополучие нашего населения, оно зиждется на том, что мы имитируем, и юань не только национальная валюта, как другие валюты, а как доллар, у него две функции, еще международная валюта. И вот тут есть возможность компенсировать потерю США китайцам на 20, 30, 40%. Это позволит режиму удержаться, то есть падение ВВП будет не таким катастрофическим. Все-таки это не бессмысленные проекты? Это не бессмысленный проект, это проект, который подсаживает все эти страны на китайскую эмиссию. На китайский долг, да? На китайский долг. Многие долги имитированы в юанях. То есть но насколько это сработает, насколько какая-нибудь Иордания или какой-нибудь Ирак или Иран, даже какой бы там они большими не были, насколько они могут компенсировать такой гигантский рынок, как Соединенные Штаты. Конечно, китайская цель, это Европа. Но в Европе, извините, есть сами европейцы, Германия это второй по величине экспортер в мире после Китая. И есть сами американцы, которые не хотят пускать в Европу китайцев. И есть еще русские, которые что-то в Европу. Турки очень ревностно относятся к рынку Европы, смотря как заполняют туда китайские товары. Это же прямой конкурент турецкой легкой промышленности. Они же как раз через Турцию проходят один из коридоров пути. Китайцы все понимают, что их могут просто везде блокировать, и они эти пути через все проводят, через все, что можно. Везде договариваются со всеми. И Турция, и Африка, и Россия, и Пакистан, и Северный морской путь. Все, у них все. Они понимают, что ситуация глобальная, критическая, что и завтра Турция может отказать им. И Турция тоже, скорее всего, это будет элемент рычага определенных западных сил на этот проект, чтобы Китай не допустить Европу. Но они все это понимают, поэтому они обкладывают со всех сторон своими проектами все. То есть в книге тоже, кстати, это очень подробно. Есть вообще перечень крупнейших, по-моему, 60, нескольких десятков китайских проектов одного пояса, одного пути. Но в целом там не только товарная инфраструктурная система, а именно эмиссионная. То есть в моем понимании, например, самые крупные торговые партнеры всех стран Ближнего Востока — это Китай. То есть, грубо говоря, и Ирак, и Иран, и Турция, и Саудовская Аравия. И ничего не мешает Китаю, если просто предложить им перейти на юань. То есть, грубо говоря, вы покупаете у нас наши же товары, вы нам же поставляете нефть. Зачем вообще посредник в виде доллара США? И такие вообще были такие эксперименты. Да, только юань никому не нужен, да, потому что все берут доллары. Да, но юань пока не нужен, потому что он себя не объявил как центр международной эмиссии. То есть он объявил, но его действительно не нужно, потому что, во-первых, и мировая торговля
в долларах на 70-80%, и мировые долги в долларах. Мировые резервы. Да, мировые резервы, да, абсолютно верно, да. Но есть последовательность действий, через которые Китай может к этому прийти. И, например, есть примеры, когда страны отказываются от доллара. Например, Каддафи. Например, Саддам Хусейн. Да? То есть такие, вот, то есть, Саддам Хусейн перед тем, как началась бомбежки, он что было, какое финансовое решение? На евро перейти в торговле нефтью. Это бомбили Иран. Кто был основной покупатель нефти и газа Ирана? Германия. То есть США очень ревностно относится к своим колониям в Европе, фактически финансовым, да, она мешает евро стать таким элементом, поэтому в реальности, что я вижу, Китай сам не сможет стать единственным эмитентом, да, и Китай, скорее всего, сможет стать эмитентом в корзине валют. То есть если он договорится с властями Германии о том, что он создается парой евро-юань, который автоматически присоединяется, возможно, франк, рубль и туман иранский, тогда это реальная альтернатива доллару. Если нет, то нет. Ну и шанхайская группа традиционно в Китае продвигает идею СДР. То есть когда вот без войны, вот наша малая доля, мы тоже вмещаем в эту корзину, они смогли это продвинуть. Вот это возможный путь, и Китай к этому идет. В Китае также создана вся система альтернативных бирж. Биржи там сельскохозяйственные на фьючерсы, да, нефтяные в Шанхае созданы 18 января 2017 года. То есть все это создано, то есть достаточно просто политического решения. Начинается война на Тайване, полный разрыв отношений с Соединенными Штатами, переход на юани, переход вот на вот это. И важный момент. В Германии должны прийти прокитайские силы к власти. Они уже частично там пришли. Например, министр иностранных дел вот на ближайших выборах, да? Хайко Маас, да, он это представитель партии СДПГ, да, то есть это вот сейчас Меркель это ХДС, СДПГ социалисты, Социал-демократическая партия Германии, и он в всех своих речах говорит, Китай это новая сила, Китай, мы должны ориентироваться и на Китай в том числе, то есть и там Пекин очень сильно проплачивает это СДПГ. Герхард Шрёдер тоже был из СДПГ. Что он сделал? Его величайшее достижение. Он был наблюдателем в совете директоров Volkswagen. Volkswagen стал самой большой продаваемой машиной в Китае. И свой путь, контакты с китайцами, Герхард Шрёдер, ну и с русскими, он вообще такой, видимо, открытой души был человек, к Востоку относился неравнодушно. Он впервые в 70-м году приехал еще тогда в Китай, встречался с определенными представителями китайской элиты в рамках, когда он был, по-моему, главой парламентского комитета по внешним связям. Вот, то есть тогда он еще начал свои связи устанавливать, он встретился с шанхайским министром иностранных дел. В Шанхае находится крупнейший завод Volkswagen с тех пор. То есть он продвигал, лоббировал Volkswagen интерес. Сейчас хочет Хайко Маас это сделать. Конечно, ХДС абсолютно проамериканские силы, они не дадут Германии выйти из этой орбиты. И мы вот 21 год, как раз выборы в Германии, вот мы сейчас будем эту схватку Китая и США в Германии наблюдать. Будет ли шелковый путь, вообще состоится ли вот эта интеграция Китая и Германии. Не последнюю роль в ней играет Россия, которая тоже имеет связь и с Германией, и с Китаем. То есть вот здесь вот наши власти должны здесь, ну они, я думаю, и без наших интервью и советов, думаю, выстраивают такую политику, они интуитивно чувствуют. А книга дает понимание уже реально фактологическое. Биткоин. Биткоин, да. Ценообразование биткоина. Неизвестно никому. Ну, формально оно известно, как механика работает. Но откуда на самом деле... Факторы, фундаментальные факторы курса биткоина никому не известны. И вы говорили, что... Я предложил такую теорию, что по моим сведениям, данным, ощущениям работы какой-то, да, и видя, что происходит, реально биткоин, его ценообразование, мне сложно сказать, сколько именно процентов, но от 40 до 60%, а может быть больше, влияние фундаментальное на цену биткоина оказывает события в Китае. Основные держатели, очень сложно проверить, где транзакции идут через биткоин, есть центр распределитель, но непонятно, кто владелец этих денег, потому что китайцы могут жить в Швейцарии, китайцы могут быть в Сербии, и мы по количеству транзакций в центрах распределения биткоина не можем понять, китайцы это или нет. Но ощущение таково, что китайцы используют биткоин и в основном в своей теневой глобальной экономике, которая не подчиняется американцам, которые контролируют SWIFT, которые по SWIFT могут отследить любую транзакцию, и в долларах, если вы ее производите, то есть реальное количество, объем торговли китайской, мы же понимаем, что на самом деле Китай с Ираном ведет торговлю, закупает там масштабную нефть, да? Он ведет там, закупает что-то в Афганистане, он закупает что-то в Пакистане, вся Африка, я уверен, что все транзакции эти идут через биткоин. И вот сейчас появляется цифровой юань,
частично он это заберет. Да, все черное золото. Чуть-чуть заберет, да, вот у биткоина, но не все, потому что все равно есть какие-то корпоративные игроки, которые не хотят, чтобы Народный банк Китая отслеживал их транзакции. Вот, но в любом случае, и я почему об этом говорю достаточно уверенно, ну, предположение такое дело уверенно, потому что курс биткоина последний раз, когда вот в этот раз он поднялся сильно, да, с 6 тысяч долларов со дна, он там в 2019 году, в 2020 году до 20 дорос. Последний раз он был в ноябре-декабре 2017 года на 19-й съезд Коммунистической партии Китая, который как раз принимал изменения в Конституцию, бессрочное правление Си Цзиньпина, то есть вот такие очередные мощные сдвиги. Китайцы начнут нервничать, выходить из активов традиционных, из фиатных денег, из недвижимости, из золота, массово скупать биткоин. Понимает, что сейчас будет какая-то вот политическая нестабильность. В Китае очень сильно ограничены частные инвестиции. Вы можете купить квартиру, но там есть много ограничений. Валюта 50 тысяч долларов на человека, да, на физическое лицо тоже. Там доходит до смешного, что покупается в деревне в Синьцзян-Уйгурском автономном кишлак. На кишлаке берут 50 паспортов или 100 паспортов, на них оформляют 100 транзакций на 50 тысяч долларов. Это тоже есть, это все процветает в Китае. То есть вот и из-за того, что рынок инвестирования частного он очень ограничен, биткоины для них просто панацея. И они все свои международные транзакции крупные, они ведут через биткоин, в России, кстати, в том числе. Ну, наверняка наслышаны, как биткоиновые. Ну, вся теневая экономика, в принципе, она в биткоине. Есть касса огромная, которая работает на экспорт китайский. Я, кстати, сейчас вспомнил, Сатоши, он же китаец, что ли, был? Это японец, да, это легенда все. Мы ну, легенда, но все равно как бы... Мы в этой истории не найдем концов. Но, тем не менее, китайцы восприняли этот элемент, это же неотслеживаемая валюта, для них это главное. Для них даже риски второстепенные, потому что когда вы ведете черный бизнес и вы государственная корпорация, вы не своими играете деньгами. То есть, в принципе, риски второстепенные. Первичное — это отсутствие американского контроля. И я думаю, что вот те, кто вовлечены в рынок биткоина, это очень многие люди, это десятки тысяч, сотни тысяч людей, они должны понимать, что чтобы нам определять фундаментально, реально понимать, когда, куда, что пойдет, надо изучать внутреннюю политику Китая. Как только кризис какой-то намечается, острая политическая борьба, биткоин идет вверх. Вот просто вот это однозначно. Я не готов более детально делать. Я считаю, что нужно для этого нужна исследовательская группа. Да. Для этого нужна финансируемая исследовательская группа, которая бы фундаментальное движение биткоина бы исследовала. Хорошо, Николай, спасибо большое. Спасибо. Было очень интересно. Спасибо вам. Да, взаимно.